Вы на канале Иван, и на Рутубе Саша играет. Если кто смотрит на Рутубе, потому что я свой Рутуб пофиксил. Вань, давай. Вань, где будем? О, давай к этой девочке. Вань, сюда, сюда, сюда. Угу, да, ходи. Кто к нам, пожалуй, кто-то. Ого. О, зашел веселый... Нет, веселый эльф вышел. Ладно, втроем. Ну ладно. Ваня, мы эту девочку прокачаем, да? Ну постараемся, у нее 0 дней, она новичок. Как новичок, 0 дней, как 0 дней. Ваня, она классная. Ваня, У меня даже класса нет. она будет рада пушку, блин. Даже одну. О, компьютер. Это мой комп. Вообще тебе У его... него класс. О, к нам парень зашел, паренек. А где девочка? 3 парня. Мы думали, ты красивая девочка. Ваня, не говори на него вот так, а то это разбойник. Разбойник, Саня. Я если кого захочу, то того я смогу по жопе ударить, знал? Ваня, ты будешь телепортироваться на санях, да? Не, я не буду их брать. Я потом Ты подыхаю всё равно. тот же интерьер, как я купил. Давайте, прокачиваем костер. Блин, он вышел. Да вы чё? Они вообще... Ну ладно, давай, может у него вылетело. Ну давай тогда мы с тобой вдвоем будем выживать. Тогда я костер поддерживаю, блин. Мне надо было дровосека брать. Ну, ребят, ну, значит, одни игра в 90. О! А, мне этого не... Саня, ты чё? Тогда будем костер поддерживать. Нам главное его поддержать до... Ой, давай, закидывай. Я закинул, я за другим деревом. Да, есть костюм. Не, он не появляется еще раз. Да он не появится. Он вышел навсегда от нас. Если он и зайдет, то через 2 года после съемки. Ваня, несу 6 дерева, это максимум хватает. 6. Ваня, это надо то, что можно задержать и просто вот сэкономить время. Давай. Давай дальше. Давай дальше разгорим его до 6 уровня. Может, до 5-го хоть. Давай хоть до 5. Давай мы хоть до 3-го его. Давай ты это дерево будешь рубить. Вань, давай мы хоть его до 3-го, потом кто-то один остается продолжать рубить деревья, а другой и будет искать хороший топор. А потом этот с хорошим топором остается, а другой с плохим топором пойдет искать хороший топор. И мешок надо. Короче, главное нам еда и... Нет, приближается. Но мне пофиг как-то на эту ночь. Вань, закидываю 20. Я не понимаю, вы что, не знаете, что это сажать их надо? Вань, давай, ну скорее. Сын, ты не знаешь, что надо сажать? Да, иду. Вань, иди сундук открой, я буду за Какой костром. сундук? Иди сундуки открою пока. За ночь. Завтра утром я. Все, 3 уровень костра. Ты иди. 3 уровень. Не, я пока буду прокачивать. Ты еще... карту главное сделай. Хорошо, сделаю карту. Давай, иди сундуки пока пооткрывай. Это что, это амбар? Нет, это, блин, этот. Где живет этот дебилоид? Вань, можно хоть до 4-го или до 5-го. Но 5-й костер мы точно не придем, не успеем. Да сможем, Саня, ты чё? Не падай духом, как говорится. Хорошая вещь мне выпала. Какая? Посмотри на инвентарь. Ну даже. Вань, когда наступает О, утро... мамонт! Ваня, когда наступает утро... Давай тебе. Вань, когда наступает утро, ты идешь обратно к костру рубить деревья, а я иду лутаться. Понятно? Да, давайте, я кушаю. Нет, я еще все не залутал. Карту сделай. Я просто ничего не вижу. Не делаю. Давай Legendary.
Так, мне выпала канистра. Сейчас мне надо еще и костер поддерживать. Ребят, Иди обратно на базу. нет, чай, и мне надо быстренько тут залутаться. Я без спринта, ребят. Кто хочет, чтобы мы сняли ролик весь день без спринта? Нажми на топор. Да не прошу. Все это с спринтом. О, Я уголек. без спринта что-то бегал как-то. Сейчас два, я вернусь на базу, мне только надо залутаться. Уголек я нашел, уголек. Я даже, блин, без карты бегать. Ребят, без карты очень трудно бегать. Кто понимает Я меня? скрафтил карту уже. Ну да, я вижу. Но ночью вообще без карты никак. Я пойду сундучки уже пооткрываю. Сань, подтверди то, что ночью без карты вообще. О, Вань, я эльфа нашел. Эльфа? Где? Вот. На дереве? Давай спасай, я к тебе сейчас тогда приду. Будет какое-то оружие, может быть. Ты уже сундуки открывай. Давай. Я спасу эльфа. Так, ребят, ну, наша цель забить весь инвентарь, чтобы я не мог вообще ни мешок открыть, ничего. Ой, Вань, я застрял в двери. Вань, я в лестнице застрял. И что мне делать? Не знаю, блин, заново Сань, А как мне быть, блин? Ну тебя нету, давай. сейчас. Ну попробуй там, я не знаю, попрыгай как-то. Я прыгаю, блин. Снимать приходится. Да не будем ничего пересниматься. Будем, да, вот тогда ты мне и доставай на смель, если снимать не хочешь. Я к тебе сейчас приду. Иди, блин. Сань, я это выпущу, я не буду это вырезать. Идиот. Ребят, а что я? Спрашивается. Что я ему сделал? Я сам говоришь, не будем переснимать, блин, и сам, значит, ты сам меня и доставай из этой ситуации. Я вообще буду на одном месте стоять. Сань, откуда у тебя рубашка появилась? Отстань, идиот. Иди уже меня спаси, блин. Собака. Ой, я куда иду? Спринт добавь, блин. Я там пешочком. Сдох. Ночь, блин. Вставай меня как-то. Давай на тебя попрыгаю. А Давай. можешь пройти вперед, я не знаю как-то. Иду, блин, вперед, иду. О. Нет! Ваня, Говори, переснимай! иди деревья руби. Вообще. Спасибо. О, блин, морковку нужно. Несите еду. Ягодка. Блин. А это что? Ваня, олень. А это молот. Какой олень? Дайте покушать, дайте кушать. Куки это печеньки, если ты не знал. Вань, иди деревья руби. О, мешок, в котором еда. Адский. Ребят, я просто не люблю. Я побежал с молотом тогда на карту к себе домой. Ваня, у меня адский мешок. Ваня, у меня адский Так, ну мешок. короче, я... Ваня, а у меня адский мешок. Мешок адский. Можешь еды на базу принести? Я пока деревья порублю. Ваня, неси на базу еду, я пока деревья порублю. Он гений. Ладно, сейчас принесу тебе. До 8. Короче. Да, я рублю. 20 могу. Могу 20 деревьев срубить. Почему? Потому что у меня адский мешок. Ой. Ну, значит, ты мне будешь еды давать. Ну да. А ты пока руби. А я пока деревья порублю, а ты пока... ну, потому что у нас ни у кого нет хорошего топора. Клади бензинчики. Давай еще, давай. Ещё есть? Молодец. Какой красавчик. На болт не обращай внимания. Мужчина в рассвете сил. Как мне его остановить, блин? Кого? Болт. Ваня, мужчина в рассвете О, кролик, сил. привет. Вань, ну давай еды на базу Ой. неси. Неси, давай. Лапками неси. Это Саньке не скажете, хорошо. Давай.
Ой, это уже карта. Короче, давай около базы пока потусуемся. У меня вот такой молот, кстати, есть. Мне им вот так Я кроликов голоден. бить? Я голоден, я голоден, я голоден, я голоден, я голоден. Ну иди на базу, там мяско валяется. Добывай еще еды, блин. Ну а я что делаю, по-твоему? Вон я кроликов тут. Лапка моя! Моя! Держи. Я сразу же отдам. Я сам добуду. Так, для костра 12. Вань, я 12 древесин сюда положу. Ребята, берем кроличью ножку. Кстати, а почему, куда она у меня один раз пропала? Не знаю. А может Ой, кто-то... блин, что-то упало. Вань, давай я добуду, я пойду полутаюсь где-то. Мне нужно... Да, Сань, Там туалет. здесь я когда-то родился. Сань, Ням, короче, ням. я вчера хотел убить кролика. Ваня, Ну, Вань, точнее, иди просто- волка убей. Ты чё? Иди ребенку спаси, у тебя же топор крутой. А не, тебе ребенка не спасти. Почему? Это нужен пистолетик сверху. Пау, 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 пау. Давай одного волка загру. Может по одному. Сегодня же третья ночь. А не на не, Крэти поменял. Теперь на третью ночь он приходит. Иди. Болт. Я очень боюсь, конечно. Прям аккуратненько. Отойди. В другую сторону. Привет, волки. Волкодав, привет. Не спрыгивай. Так вот, значит, кому досталось Ваня, если ты подохнешь, я тебя спасать не смогу. Вань! Я деревья лучше прорублю, блин. И как? Не давит? У меня топор есть. Но все-таки хрупкие женские плечи. Вот, он тебе один укус делает. А там 5 волков. Ну так в чем дело, Ирина Юрьевна? А, Вань, а мы уже 12 минут снимаем. Ваня, мы уже 12 минут снимаем. Иди подох. Ну, собственно, вопрос один. Вы говорите, Костру. тащить на северо-запад. Ночь. А мне нужен бензин хороший, но недорогой. То есть получше и подешевле. Да? А если да, вы возьмете? Но я не шучу, Виктор Борисович. У меня к вам дело. Ладно, давай я покушаю, мало еды у меня. У тебя сколько еды? Тоже мало. Давай я как ты сделаю себе. Вот теперь у Ну, нас... это морковка. Бери. В принципе. Да и то мне мало. Ваня, я 2 деревьев порублю ночью. 3, 4, 5. Ты ребенка уже спасать ночью? Я боюсь, конечно. Оленя. Не бойся. Убивай последнего волка. Одного загри. Шкура волка. Я просто очень жутко боюсь. Нет, да блин. Все, ребят, мы показываем, как спасти одного ребенка, и все. И до этого наше видео закончится. Вань, мы уже 12 минут снимаем. Это тебя не Не, я же подохну. Я подох. Саня, иди, волкодава убей. Сейчас утро уже. Он метеориты начали. Господи, Господи, это что за метро? Ребят, ну давайте заканчивать. Продолжение. Ваня, давайте я возрожду, потом мы на костер вернемся и это. Это бандаж типа есть. У тебя же есть? Нет. А блин, ты его использовал? Я ж помирал. Костер. Ну, короче, давайте, продолжение будет, да, Саня? Угу. Ну, а на этом все. Всем пока-пока. Вань, я нашел. Вы хотите, я вам фокус покажу? Вот я тут, а вот меня нет. Я искал и нашел сущность в виде гномика. И это был Саша. Он сидел на базе и жрал в наглую. Смотрите,
Берем и телепортируюсь на базу. Ладно. Это мой замысловатый трюк. Ой. Помер. Я... Откуда у него ушко?